Самый простой разбор песни группы Кино «Звезда по имени Солнце». Нам... Белый снег, серый лед. Нам понадобится две руки, гитара, аккорды и бой. Сперва начнем по аккордам. Аккорды у нас АМ, С, Д, М и Г. АМ вот так ставится, вот оно, хоп, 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 АМ. Дальше С просто, вот АМ, палец идет сюда. Потом ставится ДМ, ДМ и Г. Можно ставить Г вот так, это как смотря по вашей привычке. Я вот так вот ставлю. На растрескавшейся земле. Играем бой. Вниз, вверх, заглушка, вверх, вниз, вверх, заглушка, вверх. И так по 4 раза на каждый аккорд. Окей. Я для быстроты картин сыграл по 2 раза. Так, чтобы у вас не возникало проблем при выполнении заглушки, сначала разучим по отдельности. Большим пальцем нам нужно сделать вот так. А дальше добавить удар ногтями. Тут все просто, нужно натренировать руку. Это уйдет, может, день максимум. В куплетах мы играем АМ, С, ДМ, Г по кругу. И потом, когда последняя строчка, мы играем ДМ. Также можно еще разучить вступление. Это вступление у нас играется довольно-таки легко, но для новичков будет сложно, так как оно на баре. Играем вниз, вверх, поднимаем средний палец. Вниз, вверх, вниз, вверх. Вниз, поднимаем наверх средний палец, вниз еще раз ставим и ставим мизинец на удар вверх, уже на 8-ю струну. И просто зацикливаем. Задерживаемся в таком положении и ударяем по нижним двум струнам. И ставим на аккорд АМ. И все. Вступление готово. Это был самый быстрый и простой разбор. Всего доброго!